Выходим на простор степного океана. Воз тонет в зелени, как челн в равнине вод. Меж заводей и цветов в волнах травы плывет, минуя острова багряного бурьяна. Темнеет, впереди ни шляха, ни кургана, жду путеводных звезд, гляжу на небосвод. Вон блещет облако, а в нем звезда встает, то за стальным Днестром маяк у Акермана. Как тихо постоим далеко в стране, я слышу журавлей в незримой вышине. Внемлю, как мотылек в траве цветы колышет, как где-то скользкий уж, шурша в бурьян, ползет. Так ухо звук ждет, что можно бы расслышать и зов с Литвы. Но в путь никто не позовет.